Становитесь фрилансерами, ребята. Это такое удовольствие. Я сейчас иду, у меня типа рабочий день, я еду по работе. Я сейчас сверну и на Владимирской сниму видосик про интересную парадку с каминами на лестнице. Вот у всех рабочий день, все сидят в офисах за своими вонючими компами, а я иду и никуда не тороплюсь, и могу делать дела, когда мне удобно. И, в принципе, я могу даже передумать и поехать домой, ничего страшного не произойдет. Фрилансерский труд сложный и дорогой. Но это такая потрясающая возможность иметь жизнь как хочешь, так и живешь. Пойдем смотреть парадку с вами. Вот закопанный первый этаж, а вот дом, который я хочу вам показать. Мы тут были с Настей полгода назад, до того, как мы разосрались в хлам, но мы тогда ничего не сняли. Вот сейчас показываю. Значит, что мы видели зимой? Где-то вот тут была отсыревшая какая-то арка, как будто изнутри отсыревала заложенная сейчас, какой-то проход. Поэтому я и говорю, что мы были перестроены. Мама сказала, что надо обязательно показывать пальцем, куда смотреть. И потом объяснять. Потому что, говорит, так непонятно. А еще очень нужен GoPro. Можно купить. Можно заработать и купить. Ну, можно заработать. Короче, вот это прям совсем эти ниши меня вымораживают. Вот там видно какое-то окно заложенное. Вот тут что-то я не поняла. Вот это какой-то балкон или это был проход. Низ заляпан бетоном. Сейчас можем подойти посмотреть кирпич. Главное, чтобы никто не прыгнул. Ну ладно, в общем, такие вот кирпичи больше полуметра к метру. Так, если посмотреть, толщина стены. Раствора непонятно, то много, то немного на стене. Вот такая вот кладка здесь. А дальше мы смотрим вход. Такое ощущение, что дом недавно переоблицован, потому что он весь такой вот этой дурацкой бетонной дресне, которую я ненавижу. По-моему, смотрится омерзительно. Но они считают, что так надо поступать с старыми домами. Вот. То есть отделка сейчас современная. Но вход вот такой вот готический вход в парадную. И вот такие интересные штучки по бокам. Интересно, что вход в парадную идет вниз. Видите, маленькая ступенечка. И вход в парадную идет вниз. Вот, парадная. Ну-ка попробуем. Нет. Спасибо! Я тут архитектуру изучаю. Вот, короче, тут тамбур такой, и на расстоянии между тамбуром и входной дверью вот тут вот малюсенький этот каминчик. Я не понимаю, зачем он нужен. Я думала, что на каждом этаже вот здесь стоит каминчик, а он не на каждом.
Мгм. Вот тут стоит батарея, а вот там камин. А вот тут интересное. Войдя в парадную, которая, как вы помните, на одну ступеньку вниз, мы проходим чуть-чуть, видим камин, поднимаемся по лестнице, видим квартиры сейчас первого этажа, но здесь есть спуск вниз на 2 ступеньки и, ну, так называемый подвал, который за дверью сейчас. Я не знаю, что там видно. Вот тут дверь, здесь лестница вниз и еще целый этаж. Тут еще один выход, то есть типа уже во двор. Это как обычно укороченная дверь. Вот этот. Но есть. О, есть старая стена. Ну, я не знаю, насколько она старая. Но выглядит старой. Батареюшка маленькая. Вот тут чистенькая, аккуратная дверь. Но она ведет не в квартиру, а в подвал. Потому что если обойти вот эту стену, то вот эта сетка, которая закрывает спуск в подвал. Вот, и тут, кстати, чистенько, не воняет саниной, что очень приятно. Потому что обычно в таких старых парадках очень любят тусоваться бомжи, которых никто не хочет трогать и выгонять, они там лежат и воняют. Собственно, почему я здесь? Потому что здесь есть камин. Камин в метре, ну ладно, в 1,5 метрах от входной двери. Вот современная входная дверь. Вот тамбур небольшой, маленький, с деревянными дверьми вот такими вот. И поднявшись по лесенке, мы видим еще одни двери. От холода защищались 3 дверями. Здесь, кстати, довольно чистенький интерьер, никаких лепнин, ни украшений. Очень все скромненько. Но меня смущает вот это. Давайте посмотрим. Это не украшательная какая-то штука. Тут реально идет дымоход вот так в стене. Ну зачем делать дымоход и камин вот так на входе? То есть даже вот эта одна малюсенькая дверь, она тоже все время открывается и закрывается, и будет выдуваться все тепло. Ну, вот такая, в общем, загадочная парадная. Как там? Петербургские тайны. Ну и так чисто вдогонку уже, вот если здесь топать ногами, на 1 этаже на входе в парадную, полное ощущение, что подо мной пустота. То есть тот 1 этаж, который сейчас подвальный. Ну давай, фокус. Вон тот 1 этаж, который сейчас подвальный, он чувствуется как пустота под ногами. Не заканчиваю топать, иду за льном. Потому что вообще-то план такой был. Так, давайте посмотрим на этот участок и на этот дом на Google картах. Бросаем человечка на карту. Вот он, этот дом. Он 1912, а рядом с ним вот этот серый, он 1867, то есть более старый. Как раз у того правого дома закопанные этажи есть. Мое предположение, что вот этот дом с камином пристроен к более старому дому, у которого был какой-то вентиляционный выход в этой части. И пришлось таким образом оформлять вентиляцию. Так, залезаем и смотрим. Вот они, ходы. На эту идею меня натолкнуло вот это видео Артема Войтенкова, где есть дымоходы с копотью и чистые вентиляционные. Вообще не факт, что это как-то связано между собой, просто нигде, кроме как в этом видео, я
человек, не имеющий никакого отношения к отоплению, не встречала чистых дымоходов. Возможно, я ошибаюсь на 100%. Про вот этот серый дом 1867 можно почитать, в интернете все про него написано. Было сначала 2 этажа, потом достроили еще 3, и в современности еще добавили мансарду вот там наверху. Ну, в принципе, типичная история. Там еще с упоением рассказывают, что на первых этажах была свечная и какая-то еще лавка. Но это нам сейчас не очень интересно. Я пытаюсь понять, что за камин такой без копоти. Мое предположение, что вот эта серая часть в подвале — это цоколь вот этого правого дома, более старого. И я предполагаю, что был камин в сером доме, в правом, и потребовалось вывести вентиляцию на улицу, но когда пристроили дом, нужно было как-то ее оформить, и оформили как камин. И пришлось вывести кусок вентиляции вот в тот бежевенький левый, который сейчас дом 4 по Малой Московской. Я немножко погуглила про камины и вентиляцию и узнала, что у камина должен быть выход на улицу. Иначе он будет засасывать воздух из комнаты, и в комнате будут постоянные сквозняки. Современные воздухозаборники выглядят как небольшая круглая штучка с решеткой, окошечко небольшое. Про вентиляционные камины, про декоративные вентиляционные камины я так сходу ничего не нашла и совершенно запуталась. Камины же в то время служили не для обогрева. Согласитесь, что более несуразного и неэффективного устройства для обогрева помещений придумать сложно. Камины использовались для вентиляции и регулировки температуры в помещении. Я предполагаю, что этот чистый камин — это часть вентиляции, которая позволяла каминам в более старой части дома продолжать функционировать, когда на этом месте построили вот бежевый дом номер 4. Им пришлось придумать такую декоративную нашлепку, которая позволяла большое количество воздуха засасывать из парадной. Хотя, в общем, довольно странная конструкция. Почему было не вывести ее на улицу с крыши? Может, потому что этажи достраивались? Не знаю. На мой взгляд, топить эту штуку совершенно невозможно. Там недостаточно глубины для того, чтобы туда положить большое количество дров. Она очень маленькая, там недостаточно объема для того, чтобы хорошо разгорелось пламя. Ее неудобно чистить, она очень близко к проходящим людям, можно просто тупо загореться, если ты мимо проходишь. Там нету места для того, чтобы хранить дрова рядом. Просто даже самые маленькие камины, они гораздо глубже. Камины изготавливаются обычно из материалов, которые удерживают тепло, а эта конструкция бетонная и явно вообще не предназначена для того, чтобы удерживать тепло. Она такая расклешенная, маленькая, неглубокая, и в ней, самое главное, нет камеры для того, чтобы там какое-то тепло собиралась и прогревала, стену или что-то. В общем, я не понимаю, что это такое. Если вы знаете, помогите мне, пожалуйста, разобраться. Как вариант, печка. Возможно... Вот видишь, батарея сейчас находится в другом конце парадной, то есть в противоположном конце, как раз чтобы не вытягивало. Вот, видишь, нет никакого места. Да, я понял, странно. Места для консервы нет. Камин вряд ли, там вроде нету. Ой, боль. Вот та задачка. Хз, может под интерьер какой-то, может это памятная стояла. Показываю, что интерьер очень простенький, потому что красивые интерьеры делали раньше, на 100 лет. Не, может суть в том, что раньше какие темы были во всех домах, но вот здесь почему-то забыли ее сделать. Да что, не представляю. Может это окошко в подвал было, которое заделали? Нет, там прямо именно дымоход. А, дымоход идет? Да, дымоход, но в нем нету копоти. Чего вы его не успели использовать, а так, возможно, действительно, может для красоты просто камин отходит. Декоративные камины, они же делаются с красотой, а не вот такой красотой. Нет вообще вариантов? Ну ладно. Даже не представляю.